Всем привет, друзья, канал Мусалим. В работе у нас Kia Optima. Автомобиль приехал к нам сделать жидкие подкрылки. Показываем готовую, уже обработанную заднюю арку. Видите, максимально обрабатываем поверхность арки. Наносим данный компонент с пульверизатором. Толщина его достигает 4 мм. Также он служит защитой металла от коррозии и ржавчины. Сейчас ждем некое время, чтобы это все подсохло, чтобы собрать подкрылок, установить колесо. Ну а пока ждем, мы пообщались с автовладельцем и предложили ему проклеить штатные подкрылки таким вот шумовибропоглотителем. Мембранная шумоизоляция, толщина 7 мм. Владелец согласился. Работаем с пластиком. Вкратце покажу, как работает данный полимер на примере наших колокольчиков. Справа от меня видите голый, так звенит, слева обработан. Сами можете услышать разницу до обработки, после. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!